Вы просто не поверите, но на железной дороге тоже бывают моменты, от которых челюсть отвисает. Сегодня я расскажу о таких промахах, что диву даешься, как они вообще произошли. Это подборка самых курьезных и странных ошибок, которые не только заставят вас улыбнуться, но и всерьез задуматься, как такое вообще возможно. Пристегнитесь, потому что впереди настоящий аттракцион нелепостей, который заставит вас посмотреть на железную дорогу с совсем другой стороны. Пылающий шар катился вдоль железнодорожных путей, разбрасывая мелкие электрические разряды. Подходя к столбу, он начал интенсивно искрить. После этого шар быстро ушел в сторону леса и исчез. Нет, это не сцена из научно-фантастического кино, а реальная запись. Шаровую молнию снял житель российского Новосибирска Кирилл Горбушин в 2020 году. Моя машина сломалась в пути, поэтому мне пришлось добираться до ближайшей железнодорожной станции пешком. Именно там, около станции Издревая, я увидел, как этот шар появился на железной дороге, рассказал Кирилл. Все вокруг буквально трещало от напряжения. По словам мужчины, страх пришел позже. Все произошло настолько быстро, что за те короткие мгновения он даже не успел испугаться. Зато ему удалось заснять редкое явление на камеру. «Сейчас я осознаю, насколько рискованно было пытаться снимать молнию на видео», признался новосибирец. Сотрудники МЧС подтвердили, что Кириллу крупно повезло остаться невредимым. Путь шаровой молнии абсолютно непредсказуем, и вместо того, чтобы рисковать своей жизнью ради съемки, лучше было спрятаться куда-нибудь подальше. К тому же мобильный телефон также является источником энергии, и неизвестно, как шаровая молния могла на него среагировать, объяснили специалисты из Главного управления МЧС по Новосибирской области. Настоящий поезд-призрак попал на камеры видеонаблюдения на железнодорожной станции китайского округа Баотоу. Видеозапись была опубликована на паранормальном YouTube-канале Hidden Underbelly 2.0. Сообщается, что она была прислана им из Китая. Согласно информации канала, поезд-призрак был зафиксирован камерой 10 марта 2018 года. И когда сотрудники станции увидели его на записи, они испытали шок. Один из работников отметил, что за 12 лет службы на этом месте он никогда не видел ничего столь ужасающего. На видеозаписи отчетливо слышен звук приближающегося поезда, но самого состава почти не видно, различимы только огни передних фар, остальные части поезда и вагонов практически прозрачны. Поезд-призрак некоторое время стоит на станции, словно ожидая, пока пассажиры сойдут и войдут. При этом на перроне нет живых людей, после чего трогается с места и уезжает. Видно, что это достаточно длинный состав, состоящий примерно из 10 вагонов, каждый из которых полупрозрачен. В комментариях под видео пользователи высказывали свои предположения о природе феномена. Некоторые писали, что это поезд из параллельного мира, другие полагали, что это результат военных экспериментов. Скептики утверждали, что это просто наложение одной записи на другую. А что думаете вы? Напишите в комментариях, смотрите далее, и вы узнаете несколько действительно шокирующих историй, случившихся на железной дороге. Эта история началась ночью 11 января 2004 года в локомотивном депо российского города Волховстрой Октябрьской железной дороги. На дежурство заступила бригада, состоящая из машиниста Эдуарда Горчакова и его помощника Александра Абдурахманова. Горчаков явился на смену с небольшим опозданием, сославшись на то, что просто проспал. Коллеги не придали этому особого значения, равно как и необычному наряду машиниста. Он был облачен в праздничный костюм и галстук-бабочку. Медики, стремясь поскорее выпустить бригаду на линию, бегло провели обязательный медицинский осмотр Горчакова. Никаких вопросов к его состоянию здоровья не возникло. После этого бригада отправилась на станцию Мурманские ворота, где к их локомотиву были присоединены 58 грузовых вагонов. И тут поведение машиниста начало вызывать вопросы. Он пренебрег проверкой тормозной системы и не подключил необходимые контрольные устройства. При подъезде к станции Куколь, вопреки указаниям диспетчера, требующего снизить скорость и пропустить встречный состав, Горчаков увеличил скорость. Абдурахманов попытался вмешаться, но машинист пригрозил ему физическим насилием. Помощник спорить не стал. На станции Куколь поезд под управлением обезумевшего машиниста, повредив стрелочный перевод, выехал на главный путь под красный сигнал семафора и продолжил движение, создавая реальную угрозу катастрофы. Чтобы никто не смог ему помешать, Горчаков отключил радио в кабине.
Успокоить безумца удалось только путем отключения электроэнергии на всем участке. Поезд остановился спустя 6 с небольшим миль от станции Цвылево, что позволило помощнику бежать. Обесточенный поезд, оставленный на крутом спуске, начал откатываться назад, пройдя около 1,5 километров в направлении станции Валя, прежде чем окончательно остановиться. Сумасшедшая поездка длилась 47 минут, за которые поезд преодолел почти 25 миль, развивая на некоторых участках скорость до 59 миль в час. Во время ареста машинист не оказал сопротивления. Он остался в кабине в состоянии полного помрачения сознания. Его отправили в больницу, где врачи диагностировали острую форму бредового психоза с агрессивными проявлениями. По поводу конкурса. Мы решили добавить еще призов для того, чтобы победителей стало в 10 раз больше. Кто-то один заберет Audi R8, остальные 9 человек получат вот эти призы. Чтобы принять участие в конкурсе, переходи по ссылке в описании в Telegram-бота, покупай там мою книгу «Блогинг с нуля» за 100 рублей. Больше книг, больше шансов на победу. Так что переходи по ссылке в описании и нажимай «Старт». Почему этот человек решил пересечь пути прямо перед приближающимся поездом? Видео запечатлело момент столкновения электропоезда «Ласточка» с машиной на железнодорожном переезде в Ленинградской области, Россия, рядом с Гатчиной. На кадрах видно, как машина выезжает на рельсы, несмотря на то, что водитель мог легко увидеть приближающийся состав. Стоит отметить, что переезд был оснащен всеми необходимыми средствами безопасности. Известно, что машинист предпринял попытку экстренного торможения, но расстояние до автомобиля оказалось слишком малым, чтобы предотвратить аварию. Но стоило ли подвергаться такому риску? Всего через несколько минут переезд снова стал бы доступен для движения транспорта. Кризис в автомобильной промышленности в Германии и так зашкаливает, а тут еще и инцидент, произошедший при столкновении поезда, перевозившего новые машины, с грузовиком, загруженным булыжниками. В результате происшествия пострадал один человек, причем не водитель грузовика. В комментариях к видео зрители задались вопросом, есть ли у водителя грузовика страховка и сможет ли она покрыть расходы на ремонт поврежденного тепловоза. ДТП произошло 12 декабря 2024 года. Однако сообщается, что сбои в работе железнодорожного сообщения могут продолжаться вплоть до среды. Транспортный коллапс, однако. 6 июля 2013 года грузовой поезд, принадлежащий американо-канадской железнодорожной компании Montreal Main and Atlantic Railway, прибыл на станцию в городке Нант, провинция Квебек, район Восточной Кантоны. Поезд состоял из 73 цистерн с сырой нефтью и следовал в штат Мэн, США. Машинист, согласно правилам железных дорог США и Канады, установил состав на тормоз и отправился отдыхать в гостиницу. Представители компании заверяли, что система торможения поезда защищена от несанкционированного вмешательства. Утром следующего дня другой машинист должен был продолжить движение состава, но ночью поезд по непонятным причинам тронулся с места и, постепенно увеличивая скорость, направился в сторону городка Лак-Мегантик, расположенного в более чем 155 милях от Монреаля. Поезд въехал на станцию и сошел с рельсов. Часть нефти вытекла в реку, другая часть взорвалась и вспыхнула. Пожар продолжал бушевать почти 2 дня, и часть жителей города, насчитывающего около 6 тысяч человек, пришлось эвакуировать. Огонь разрушил около 30 зданий. Официально подтверждена гибель 3 человек. Еще более 500 получили ранения. Примерно 40 человек считаются пропавшими без вести. Свидетели рассказывают, что в пламени могли погибнуть все посетители одного из местных баров, на которые обрушилась волна огня. 7 декабря 2024 года в российском городе Лабинск Краснодарского края произошло серьезное ДТП. 19-летний юноша, управляющий автомобилем «Лада ВАЗ-2110», пересекал нерегулируемый железнодорожный переезд, когда навстречу двигался поезд. Машинист пытался затормозить, но избежать столкновения не удалось. Этот случай был записан на камеру. Пресс-служба МВД Кубани заявила, что в аварии пострадали 3: водитель и 2 пассажирки автомобиля, которым было 23 и 16 лет соответственно. Пострадавших незамедлительно доставили в больницу для получения необходимой медицинской помощи. Также выяснилось, что водитель получил права всего год назад. Западное межрегиональное следственное управление на транспорте уже приступило к проверке данного инцидента.
А парню, видимо, хотелось покрасоваться перед девчонками. Но попытка не удалась, к большому сожалению. В России в городе Нижний Новгород случился трагичный инцидент, когда мотоциклист попытался пересечь железнодорожный переезд перед приближавшимся поездом, но не успел закончить свой маневр. Местному жителю, которому исполнилось 65 лет, несмотря на загоревшийся красный сигнал светофора и перекрытый шлагбаум, пришло в голову преодолеть пешеходный переход. Свидетели трагедии утверждают, что шум приближавшегося поезда был отчетлив и слышен издалека. Что именно подтолкнуло опытного водителя к такому опасному поступку, остается загадкой. Возможно, он не заметил поезд из-за блестящего строения или надеялся, что успеет проскользнуть. Однако этот риск оказался смертельным, и спасти мужчину не удалось. 15 мая 2001 года поезд CSX 4 восьмерки, принадлежащий компании CSX Transportation, находился на станции Стэнли в штате Огайо, США. Состав состоял из 47 вагонов, среди которых 22 были загруженными, а 25 – пустыми. Поезд выполнял маневровые работы на станции, когда машинист, находящийся в кабине, заметил, что стрелка перевела состав не в ту колею. Замедлив поезд до скорости 8 миль в час, машинист решил спрыгнуть с поезда, перевести стрелку вручную и снова забраться в локомотив. Но когда железнодорожник оказался на земле, он понял, что поезд начал ускоряться. Машинист попытался вернуться в кабину, но не смог удержаться на скользких от дождя поручнях и, проехав по насыпи около 65 футов, упал. Тем временем поезд отправился в самостоятельное путешествие. Особенную тревогу вызывало наличие в составе 2 цистерн с жидким фенолом. Авария могла привести к утечке более 2199 галлонов этого сильнодействующего токсичного вещества. Все попытки остановить состав внешним торможением и проникнуть в кабину локомотива оказались безуспешными. Через некоторое время диспетчеры остановили поезд Q-63615, идущий навстречу беглецу. Опытная команда получила приказ отсоединиться от своего состава и начать погоню за безумными восьмерками. Наконец, удалось догнать убегающий состав, присоединиться к нему и замедлить его движение. Затем один из железнодорожников пробрался в кабину локомотива и полностью остановил поезд. За чуть менее чем 2 часа CSX 4 восьмерки преодолел расстояние почти 66 миль, развив максимальную скорость до 47 миль. Единственным пострадавшим в этой истории оказался сам машинист, который пытался переключить стрелку на ходу и получил травмы, пытаясь вернуться в кабину. Через 9 лет на основе этих событий был снят фильм «Катастрофа. Неуправляемый». Пассажиры сняли на видео результаты столкновения 2 поездов на станции Бердяуш в Челябинской области, Россия. Кадры демонстрируют масштабы разрушений. Везде видны деформированные вагоны и груды металла. Авария произошла 12 февраля 2024 года. Для устранения ее последствий привлекли 250 человек. Из-за происшествия пассажирам пришлось провести ночь на вокзале. Выяснилось, что машинист, проигнорировавший запрещающий сигнал светофора, находился в состоянии алкогольного опьянения. Очевидно, что дело ограничилось не только увольнением, а как его допустили на работу в таком состоянии, тоже большой вопрос. Осенью 2012 года в Беларуси произошел необычный случай, который скорее вызывает улыбку, нежели серьезное беспокойство. В центре внимания оказался не сбежавший поезд, а исчезнувший машинист. Дизель-поезд, курсирующий по маршруту Владава-Брест, соединяет Беларусь с приграничным населенным пунктом в соседней Польше и пользуется популярностью у местных жителей. Во время очередного рейса поезд прибыл в Томашовку. Этот агрогородок находится всего в 15,5 милях от польско-белорусской границы, а сама Томашовка расположена практически на стыке 3 государств, где также находится пограничный переход на Украину. Согласно расписанию, поезд прибыл в Томашовку в 11:06 по местному времени, а отправляться должен был только в 16:30. Казалось бы, времени предостаточно, но для машиниста это стало искушением, перед которым он не устоял. Всего в 300 футах от станции начинается лес, богатый отборными грибами, и машинист решил не упускать возможности заняться грибной охотой. Но когда пришло время отправления поезда, он так и не появился. Помощник машиниста не имел права вести поезд в одиночку, да и судьба коллеги его тревожила.
Тем временем пассажиры начали выражать недовольство. В срочном порядке вызвали новую бригаду, чтобы доставить поезд с пассажирами к месту назначения. А для поисков пропавшего машиниста отправили поисковую группу. Вскоре пропавший был обнаружен рядом с украинской границей. Как выяснилось, он не собирался никуда бежать, просто увлекся сбором грибов и заблудился в незнакомой местности. На железной дороге может всякое случиться, но иногда поступки некоторых водителей и машинистов могут быть настолько идиотскими, что просто диву даешься, что у них в голове. Хорошо, если повезет, и человек останется жив. А если нет, стоит задуматься. У меня, друзья, есть для вас интересное предложение. У вас есть уникальная возможность стать частью нашей команды. Если вы владеете навыками видеомонтажа, можете озвучивать ролики на русском, английском и других языках, или же пишите интересные сценарии. Мы будем рады с вами поработать. Пишите в нашего телеграм-бота, ссылка в описании. На сегодня это все. Всем пока.